Хочу хочу спросить вас що Что вы можете сказать з приводу того, что, что не было на наших телевизионных экранах? Как вы это восприняли, и что, возможно, было ще недомовлено? Ну, вы знаете, сам рассказ я написал вот минут за 15. Это одна страничка, и она в этой книжке вот сложена. Фактически, идею я проработал с 11 вечера до 2 ночи. Потом встал, пошел, сел за компьютер и написал. Знаете, это взгляд на твое прошлое, это ретроспектива собственной жизни. Наверное, каждый человек не открыл для себя тут чего-то нового. Я думаю, каждый человек просто что-то вспомнил, о чем-то подумал, нашел что-то святое в своей жизни. Потому что для меня в данном случае клубочек ниток ⁇ это всего лишь символ нашей жизни, который вот так вот раскатывается. В один момент миллионы действительно мгновений там впереди и новые открытия, и новые встречи, и новая жизнь. Действительно приходит момент, к сожалению или нет, я не знаю, но действительно, когда приходится оглянуться назад, оглянуться на все, что было. И действительно, какое счастье огромное, ни о чем не жалеть и не желать ничего исправить в том, что ты называешь прошлым. На днях юбилей моей супруги, фактически этот рассказ и фильм посвящены моей супруге Любовь Евгении Петуховой. И э, это действительно попытка, вот приходит возраст, это не означает, что старость или там или еще что-то, абсолютно нет, мы себя чувствуем на 25. Это э, действительно попытка э, философски взглянуть на то, что было. И с этой точки зрения, потому что если ты хочешь изменить будущее... <рекун TOE�0> ну, говоря, поскольку мы считаем, что у нас еще все впереди, вот самое интересное самое доброе, самое светлое, то, в общем-то, вот эта философия изложена именно в этом. Где клубочек ниток, это всего лишь символ нашей жизни. У мене в руках дещо знову ж таки несподіване видання для наших глядачів. Я думаю, буде сьогодні багато відкриттів. Це є поезія Владіміра Співаковського, вашого батька. Я знаю, що ця книга побачила світ власне завдяки вам. І тут є ось такі рядки. Вони також про Любов Євгенівну, наскільки я зрозуміла, і пусть всі з ній буде Бог, пусть покровительствують їй во всіх її трудах, нелегких, успіхах, близьких і далеких». На протяженній житті всей. Так е, написав ваш батько про свою невістку, так, як кажуть у е, народі. А власне, як е, ви сприймаєте Любов Євгенівну як людину, яка ну, певну роль також відіграла у вашому житті, так, і дуже-дуже велику. Ну, конечно, однозначно. Дело в том, что э, мы встретились фактически в институте и впервые, когда поехали на соревнования по шахматам, Хмельницкий, вот, как я сейчас помню, в Хмельницком мединституте проходил э, чемпионат Украины, командный чемпионат э, по вузам нам было тогда там по 17-18 лет приблизительно. Вот, мы там познакомились. Ну и вот так хорошо познакомились, что потом через 4 года собирали свадьбу. Вот у нас есть дочка, и, собственно говоря, мы прошли вместе определенную часть жизни. И я хочу сказать, что, конечно же, наше взаимное влияние друг на друга, оно очень сильное. Я вообще придерживаюсь той точки зрения, что в семье должен быть баланс, что не должно быть кто главный, мужчина или женщина. Опять идеология, каждый должен дополнять друг друга, да? стараться сделать другого человека богаче. И, в общем-то, она добилась очень многих успехов. Она доктор наук, профессор, она декан факультета дошкельной это почетковой свиты. Она успешный человек и у нас есть дочка и так далее. То есть я думаю, что и жизнь состоялась, и, может быть, потому я такой, что рядом со мной по жизни вот шагал этот человек. Поэтому, пользуясь моментом, я и желаю вот добра, счастья, всего самого светлого и э, не останавливаться в этой жизни. Потому что мол, ты молодой, пока ты движешься вперед, пока ты чего-то хочешь, пока ты хочешь изменить свою жизнь, жизнь окружающих, близких, друзей, знакомых к лучшему. А тогда жизнь получается. У нас до завершения спілкування на жаль, лишь несколько минут. Я дозволю себе еще одну цитату. «Сегодня я себя чувствую так же, как и 30 лет назад». Маленьким і безпомочним боюся, що я вирвала ці слова з контексту. Так, тут йшлося про вашу бабусю, тощо і далі йде пояснення. І все-таки, що робить вас сильним у цьому житті? Ми сьогодні дізналися про те, що Олександр Співаковський все-таки інколи почувається дитиною, але що може зробити особисто вас і усіх тих, хто можливо дивиться нашу програму сильнішим, віра в себе Вера в то, что ты можешь менять и изменять эту жизнь к лучшему. Свою, своих друзей. Я хочу сказать, что старость приходит тогда, когда уходят твои друзья, когда уходят твои близкие. Поэтому ты должен бороться за молодость своих друзей. И всегда на дне рождения я желаю, чтобы ты был всегда молодой. Потому что если ты будешь молодой, если ты будешь живой, здоровый, это означает, что я, как твой друг, буду тоже иметь молодость поэтому я желаю одного быть сильным верить всегда в себя и двигаться вперед по этой жизни Я вам щиро дякую за те, що ви себе відкрили сьогодні абсолютно з нового боку. Що ви знову ж таки не побоялися цього, що ви постали перед нашими телевізійними глядачами і як доросла людина, як чоловік, і навіть як дитина. Це дуже приємно, цікаво. І я хочу звернути увагу на те, що на обкладинці однієї з ваших книг зображений поет з пером, який вдивляється у монітор. Комп'ютера власне це до певної міри символізує вашу діяльність. Я бажаю вам е і в подальшому творчих успіхів. Е не безмежної креативності, як власне, і є на сьогоднішній день. Нехай вона не втрачається, і будемо сподіватися, що ви нас будете дивувати іще не раз. Спасибо большое. Щиро дякуємо і нашим телевізійним глядачам за увагу. Успіху вам! Не бійтеся, дивувати інших. Усього найкращого до побачення.